Хороший день у меня сегодня. Крошка сын к отцу пришел и спросила кроха, что такое хорошо и что такое плохо. И с вами сегодня снова Helen C и Simple English. И сегодня мы поговорим о хорошем. О плохом мы с вами говорим в другой рубрике. Итак, по-английски хороший — это good. Good. Без слова good у нас не обходятся базовые приветствия и прощания. Good morning. Доброе утро. Good afternoon. Добрый день. Good evening. Добрый вечер. Goodbye. До свидания. And good night. Спокойной ночи. Это мои шутки, это мои шутки. Мне часто в детстве говорили, что я хорошая и милая девочка. В общем, сгладили, сволочи. Итак, чтобы сказать «я хорошая» или «я хороший», мы говорим вот так. I am good. Но если мы хотим добавить существительное, например, «я хорошая девочка», добавляем еще артикль «a». I am a good girl. I am a good girl. Слово «good» может переводиться «добропорядочный». He was a very good man. Он был очень добропорядочным человеком. Также good переводится «милый», «любезный». Например, it's very good of you to help me. Это очень хорошо с твоей стороны помочь мне. В данном случае мы можем good заменить на kind. Kind – это милый, любезный. It's very kind of you to help me. Good может использоваться для хорошего поведения. Have you been a good boy today? То же самое мы говорим иногда. Ты сегодня был хорошим мальчиком? Имеем в виду, ты хорошо себя вел. Но хорошо себя веди — это будет behave yourself. Behave yourself. Веди себя хорошо. Это мои шутки, это мои шутки. Дорогой, мне приснилось, что ты подарил мне колье. Дорогая, если ты будешь хорошо себя вести, в следующем сне тебе приснится, что я подарил тебе норковую шубу. Где используется good? Одно из самых популярных выражений — это be good at. Быть хорошим в чем-то. Например, если вы хороши в математике, можно сказать you are good at maths. Если мы хотим использовать глагол в русском, например, она хорошо плавает. По-английски это будет звучать она хороша в плавании. She is good at swimming. Тогда нужно к глаголу добавить ing. Swimming. She is good at swimming. Она хорошо поет. Она есть хорошая в пении. She is good at singing. Еще одно популярное выражение — have a good time. Хорошо проводить время. Само по себе в повелительном наклонении это пожелание. Have a good time. Хорошо проведи время. We had a very good time yesterday. Вчера мы очень хорошо провели время. Это мои шутки, это мои шутки. Праздник прошел хорошо, если утром тебя называют «А, это тот чувак с Ютуба». Также со словом good есть выражение for good – навсегда. Это синоним слова forever. Навсегда – for good. I'm moving to Italy for good. Я переезжаю в Италию навсегда. В английском к прилагательным ничего не добавляется, никаких окончаний s во множественном числе, окончание может быть только у существительного. Поэтому если вы увидели слово goods, то это существительное, которое обозначает товары, вещи, имущество. Например, we sell electric goods. Мы продаем электротовары. И есть еще слово goodie, производное от good. Goodie обозначает нечто хорошее, хорошая вещь, что-то вкусное, например, конфета, или что-то очень приятное, а также положительный герой в фильме. Ну и антонимом его является, соответственно, baddie, отрицательный герой, плохой мальчик. Часто путают слова хороший и хорошо. Хорошо по-английски это well, well, со звуком w. Например, мы можем сказать my English is good. Мой английский есть хороший. Здесь нужно прилагательное good. Но I speak English well. Я говорю по-английски хорошо. Здесь нужно наречие.
говорить как хорошо, well. Но есть такой момент. После некоторых английских глаголов, даже если в русском мы говорим хорошо, то есть используем наречие, нужно использовать прилагательное good. Что это за глаголы? Это глаголы состояния, чувственного восприятия. Например, look – выглядеть. И мы хотим сказать «ты выглядишь хорошо». You look good – надо сказать по-английски, а не well. Это мои шутки, это мои шутки. Чтобы летом выглядеть на пляже хорошо, Люся еще с зимы начала откармливать свою лучшую подругу Оксану. Точно так же. Я чувствую себя хорошо. I feel good. И на эту тему есть песня. У нас только что звучала песня. Звучать по-английски это sound. После глагола sound тоже нужно ставить прилагательное. The song sounds good. Песня звучит хорошо. И еще два глагола. Это smell, пахнуть. The meat smells good. Мясо пахнет хорошо. И taste. Taste это быть на вкус. Например, the coffee tastes good. Кофе на вкус хороший. Также слово well обозначает здоровый. There are two things to worry about. Either you are well or you are ill. Есть две вещи, о которых стоит беспокоиться. Или вы здоровы, или вы больны. Когда слово well стоит в начале предложения, после него идет запятая, в письменной речи, конечно же, то тогда оно не переводится «хорошо», оно будет переводиться «ну, так» и так далее. Например, «well, let's talk about it later». «Ну, давай поговорим об этом позже». Или такое выражение «well, well». Ну, его можно перевести «ну-ну». «Так-так», «ладно». Также слово «well» может быть и существительным, и оно переводится колодец. He was going across the field and suddenly saw a well. Он шел через поле и вдруг увидел колодец. Слово well используется в выражении as well, которое ставится в конце предложения. Оно обозначает тоже, также, с тем же успехом. Например, this table is bigger. And it looks nicer as well. Этот стол больше, и он также выглядит более красиво. As well считается разговорным выражением. Более официальным в письменной речи используется слово also, которое ставится перед глаголом. То есть мы бы сказали this table is bigger and it also looks nicer. Со словом well есть разговорное выражение well, I never. Оно используется в диалогах, это эквивалент нашего да ладно, не может быть, я валяюсь. Слово well используется также в составных словах, первой частью которых является само слово well, и через дефис пишется третья форма глагола. Например, well done, хорошо сделанный или хорошо прожаренный. Well dressed – хорошо одеты. Well educated – хорошо образованный. Well known – хорошо известный. И в английском есть такая пословица All is well that ends well. Все хорошо, что хорошо заканчивается. Ну, я надеюсь, что наш ролик заканчивается хорошо. Вы выучили слово «хороший» – «good» и слово «хорошо» – «well», а также выражение «с ними». Если вам понравился этот ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и до новых встреч! Bye! Good bye! Это мои шутки, это мои шутки! Хотела оставить хорошее впечатление о себе.
напилась. Оставила незабываемые. Незабываемые по-английски это unforgettable. От слова forget, забывать. Unforgettable. Это мои шутки, это мои шутки. Помню, как в 5 классе нас спросили, почему хорошо быть девочкой. Я ответила, потому что не надо бриться. Наивная. Ла-ла-ла-ла-ла, все будет хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла.